я представитель транспортного профсоюза города Киева и вместе с тем глава первичной профсоюзной организации троллейбусного депо номер один. Мы вымогаем своевременной оплаты заработной платы согласно коллективному договору. То есть 22-23 у нас аванс, 6-7 зарплата. На протяжении 6 лет этот коллективный договор нарушается. То, что там по телевидению говорят, что там недавно выступал руководитель киев и говорил, что мы до конца 27 декабря закроем все, а уже должны были в пятницу выплатить за сентябрь и за октябрь, что не выполнено. И согласно коллективного договора, руководитель несет ответственность за несвоевременную оплату заработной платы. И это длится у нас на протяжении 6 лет. И руководство города э, закрывает на это глаза прокуратура и, и другие организации, департамент транспорта. На протяжении 6 лет мы находимся в состоянии голодомора, который длится уже 6 лет. Поэтому я прошу поддержать, мы вымогаем своевременной заработной платы. Вымогаем! Вымогаем! Вымогаем своевременной заработной платы в Вымогаем! Вымогаем!